марта. Сегодня мы будем брать интервью у мужчин, которые будут поздравлять женщин. Вот. Сейчас я еще погрела у Маринку, где-то она там кофе мне берет. Я так и не понял, где. Возьмем кофе и потом начнем. Чика мне приготовила кофе. С праздником! я тебя дурю. Ты решила за мной А тебе маленький подарок. О боже, Игорь! Пожалуйста. И, <соц> это? это портативный звук океана. А класс! Спасибо тебе большое. Я как раз собираю. Тамушки и ракушки. Спасибо большое. Пошли. А, там, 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 <соц> Ничего не будем. Мы уже записываем. В смысле? Ну вот. А -а -а. Сейчас. <соцент> Понятно. Спасибо, спасибо, спасибо. 8 березня на камеру нам декілька слив. Что хочу сказать, что это самый светлый праздник, наверное, для всех женщин Украины, также для женщин Выжгородского района. Хотел бы пожелать им здоровья, самое главное. Чтобы мужчины любили, это тоже самое главное. Ну и чтобы они цвели, как вот эти розы. А, вот эти розы. Спасибо. Спасибо большое. Нужно их просить, громче говори, да? Держите. Давай. Да. А мы только с цветами будем искать мужиков? Ну, в плане... Ну, они просто более как-то расположены, да? Ну, ты же хотела цветы взять, чтобы каждому букет давать красиво, на интервью. да? Подсняли цветочки. Нормально вообще. Свеженькие. Так, полиция есть еще? Есть. Короче, сейчас к полиции идем. Но они могут сказать нам типа: мы на работе, поэтому мы ничего вам давать никаких. Ты скажи, не будем. я девушка, поздравьте меня. Кстати, меня еще сегодня кроме тебя никто не поздравил. Как мы это? Все спали, когда я уходил. Ничего, придешь, зато на поздравлять. Угу. Давай yeah. к мальчику. Восемь барыш. Чего? Будь ласка, декілька слів. Їм буде прийом. Щастя, здоров'я! Да. Декілька слів для цього, будь ласка, ні? Ладно, підемо далі шукати. Йдемо так, Йдемо. Підемо. Тарку, може, туди піднімемося, потім спішемо, що страшно, тому вийшло. Щоб буде Добрий день. Можна для телебачення безгородського онлайн? Три слова з, зі святом? Чого ні? Ми не різниця. Ну, яка різниця? Ну, дівчат поздоровити будеш, города. З 8 березня. Поздравляйте. Ладно, дякую. Тікай. Ти молодець. Добрий день. Ви можете, будь ласка, поздоровити нам на телебачення на наше онлайн. А з 8 березня дівчата жінок. Хлопці. Все грустно. О, давай у них візьмемо інтернет. О, о, Добрий день, це жінок телебачення. Привітайте, будь ласка, з 8 березня жінок. Від поліції. Давайте. Можете... Декілька Так, привітати. Декілька слів. Привітайте, будь ласка, з 8 березня жінок нашого району. Ну чого ні?

Ну, скільки... У нас є прес-центр. Ну який прес-центр? Це живе прес Ми його частина. По люди побачать, що ви не хочете поздравляти жінок. Виживчикого району. Люди побачаться. Поздоровте, будь ласка. Ви ну, знаєте, як та, буде приємно від нової поліції. Групи швидкого реагування. Ну не Все, ладно. Поздравляю після марта. Желаю всього всього самого. Много щастя, любові. Чтобы этот год, чтобы этот день был как целый год. Хорошо, к энергетике. Да. Там поливаться. Вы можете в с 8 березня. Yeah. Сегодня 8 березня, Не проснулся. Добрый день, вы можете району, район 8 березня. Для телебачення будеш порода. Привітати. Декілька слів. Дорогі жінки, благаю вам здоров'я, щастя і благополуччя. І щоб ви прожили в погодах, як моя теща. Моя теща прожила 92. О, клас. Ну як тим. Щоб ви не боліли і вірили в настояще будущее. Дякуємо. Дякуємо. Були зі мною в раю? В раю? Предложение на руки. А, ну, написано. А, мы Сейчас Ну, да, зараз. Я не, не снимай, бы его ж... не снимал. Вот вам где-то что Подожди. Можете кажите... приезжать в нашего района. От себя, от всех мужчин поздравляю вас с праздником 8 марта. Счастья, здоровья, улыбки, чтобы всегда были красивые концерты. Всех женщин города Вышгорода и всей Украины. Счастья. Да! Весишь меня, что капец просто. Идет, купил цветы и шелестит. Это маме я купил. Ну что ты маме купила, все портит твой цветок. Ничего не портит он. Он красиво меня дополняет. Ты можешь пару слов сказать для Вышгородского телевидения с 8 марта поздравить жительницу района? Снимать уже? Поздравляю вас все женщины с 8 марта, обожаю всего накрасить. Все. Ну еще пару слов. Здоровья, скажи. Ну да, здоровья и и любви, да, да, да. Все, спасибо. Спасибо. Нормально. Айо, я люди ты на звездку тако всех девчонок, женок, всех мам выжила до 8 марта. Березня. Березня, да. Дякую. Витаю всех. Все, до А где показывать В Ютубе. В Ютубе и Фейсбук. Життя Вітаю всіх дівчат жінок Time. Так, спробую діти да, зі святом весни, з цим світлим, щоб в душі завжди, так сказати, цвіли квіти От, і з весною приходила завжди тільки радість і нових бажань і нової радості в житті. 8 березня. У вас, это классно, вас надо поздравлять. И всех женщин Выжгородского района. <связывая> Скажите пару слов. Главное здоровье. И все. Да. Все остальное да. приложится, да? Да. <связывая> Спасибо большое. главное здоровье, а остальное все приложится. Спасибо. Все. Спасибо. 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 <связывая> Добрый день. Поздравте, будь ласка, жінок Вожгольського району з 8 березня. Ну, будь ласка. Ладно. На самом деле, я думаю, эти видео будут лучше смотреться, чем если бы кто-то поздравлял. <говорит> <говорит> ну да, суровая правда жизнь, более реалистичная. женщины я с удовольствием поздравляю вас сегодня с замечательным женским днем 8 марта день весны день радости день любви всего вам самого доброго счастья здоровья любви э, приятных э, жизненных моментов вот. долголетия достатка мира в сердце в доме вот Пусть вам всегда будет хорошо спасибо большое все хорошего дня добрый день вы же, вы нас поможете, седате, 8 -го Говорят, нам повезет, если черный котик дорогу перейдет. <святый <обважается>. <святый> Договорились, да, на